Всем привет, с вами ЕлТВ Ростов. И сегодня мы находимся в единственном месте в Ростове-на-Дону, где можно найти замену компьютерным играм. И это Кибертак. Для справки. Кибертак – это лазерная игра, оборудованная в специальном лабиринте. До начала игры участники делятся на равные команды. Выдается специальное кибертак оборудование лазерные автоматы и жилеты с датчиками. Игра проходит в сопровождении специальной музыки, которая в полной мере сможет обеспечить вам приток адреналина. Вам и вашей команде предстоит набрать большее количество очков, чем команда противника. Отследить ход игры вы сможете на специальном мониторе, отображающем счет обеих команд. Сегодня, друзья, привели меня сюда в первый раз, и я вообще не жалею о том, что я сюда пришла. Мне очень здесь понравилось, я еще нигде не испытывала столько положительных эмоций, и всем этого желаю. Кибертаг – новый вид активного отдыха для детей и взрослых, отключившийся 28 февраля в торговом центре «Таллер», находящийся на улице Зорге 33. Также помимо повседневных игр мы проводим дни рождения, корпоративы вот, и различные мероприятия. Будем рады вас видеть. Приходите. Лазерные бои в Кибертаге проходят каждый день по адресу. Улица Зорга 33, торговый центр Талли. С вами был Ел ТВ Ростов. Пока!